Росія за довгий період часу вивела в море після тривалої перерви великі десантні кораблі і ракетоносій. Про що це нам свідчить? Бо читала військових експертів. Вони і схиляються до думки представників Дмитра, зокрема Платенчука, начальника прес-центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. І він каже, що таким чином Російська Федерація не Може виконувати міжбазовий перехід, бо у новоросійську не вистачає місця для розміщення усіх військових кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. А ви чим пов'язуєте те, що ось вони просто ну наражають самі себе на небезпеку? Скоріше всього, якщо БДК вийшли, діло то такою большої десантні кара. Ну это, по побачому шуту большої паром. ну, если так говорить, а паромную переправу мы уничтожили. Керченская переправа уничтожена, один паром затоплен, второй выведен из строя. Потому, скорее всего, сейчас на просто маршруты посмотреть. Скорее всего, россияне пытаются большими десантными кораблями перебросить военную амуницию сейчас в Крым. С Новороссийска загрузили их и перебрасывают в Крым. Где-то сейчас они будут разгружаться. То есть они их будут использовать в качестве парома. А один из ракетоносителей, который вышел, скорее всего, для прикрытия этого каравана больших десантных кораблей, которые везут сейчас у них, ну, грубо, трюмы, да, или там десантные отделы забиты. Вот каждый, каждый большой десантный корабль может взять на борт где-то полтысячи тонн груза. То есть, ну, это серьезная, серьезная амуниция. То есть, и они сейчас могут это перебрасывать, а какой-то из кораблей... А ракетоносителей просто прикрывает. Поэтому для ГУРа сейчас и, для, и особенно для службы безопасности с их Сибэйми, кстати, давно что-то Сибэйми не слышали. Магуру слышим, а Сибэйми не слышали Малюковские. Вот как раз можно выйти на охоту, которая может быть удачной.